я саправды по час своей карьеры родил речи страшные и натуральные, он не спинится, не перечил. Но я после того, как отбылся Майдан в Украине, когда было столько там жертв, после того, как началась уже соправная война, видно смысляется, и это это отчувают все и оппозиции Улада, так смысляется то, что может быть прямое вторжение Москвы режим. Тут может быть несколько вариант. На жаль, тут отбылось еще в Украине несколько кроков, которые сделала уже новая украинская влада, которая отсунула и частку оппозиции от патронки Украины. В первую очередь, так, это контакты вашего высшего керамиста непосредственно, непосредственно с диктатором. Ну, вы же знаете, что Украинские информационные просторы, как не парадоксальные, начинаешь известно, так Александр Лукашенко заявляется достатково регулярно в сурезных программах и в серьезных поводах. Больше того, в принципе, уже социологичное пытание в Украине его показывают, как летние лидеры всего замежных политиков. Это первое. Ну и другое, это то, что отмовили в политическую притулку активистам Майдана, белорусам, нашим активистам. Часто их присутнейшие тут в зале, сегодня они будут про это говорить. Ну и опошная история, которая, про которую так само мои коллеги будут сказать, это то, что не было ли надательное звание героев Украины за в Томилику и белорусам Михася Жизненского, про которого все говорите. Это, на жаль, так само было выкрашено нашими ворогами, Тимлику для того, как просто проводить уже в широких оппозиции антиукраинскую агитацию. Я отсюда наверное, разумею, что Михай Жизневский, герой Украины, в принципе, для нас он герой, по всей этой посаде очень важный державный, это же, разумеется. Историю никто не может переписать, историю он застанется. А лишь вот такие громкие яны достаточно сегодня небеспечные, я бы вот опошние, Деньги э, и так привели к тому, что поджал в Беларуси значительно больше э, уплыв, да, медленный это российский погляд на то, что отбывается. Это Вельмикевская, это приведет приведе и до трагичных подей в Беларуси в будущем. И так само и в Украине это так само будет обтяжаривать. Бо мы заявляемся вашим полночным соседом в этой географии, не в правильнее, а по На от вас находится Беларусь, все-таки а не Россия. Так. У нас оправды с вами э, великая Гульная межа. На жаль, на нашей территории присутничают российские базы. Вот, и тому для вас то, что бывает в Беларуси, повинно быть разумело, ясно, вот так сама. Есть небеспека, был той режим, который сегодня есть. вы можете разглядать это союзнически. а лишь для меня, представника белорусской оппозиции, он начинает с 96 -го года, есть режим внутренней оккупации. Где э, практичная роль Москвы достаточно великая. В в простом таком факте, что в европейской краине уже диктатор керует больше я лично надеюсь, что обрание уже новой Верховной Рады Украины, и она все-таки дозволит знайти тут неким силам, которые будут больше ваги звертать тому, что бывает в Беларуси. Э -э -э Бо я достаточно богатый ваших политиков веду, и могу сказать коротко, что после этого это не стало Вячеслава Черновола. Мне очень тяжко назвать украинского политика, и хоть хоть больше-меньше в европейском сенсе нормальную концепцию по Беларуси. Вот, зараз, вот, коли вы меня испытали, вот, кто из тех политиков, которых вы ведаете, там, белорусскую концепцию мая, больше-меньше приманил, не для меня, я просто ка, белорусской оппозиции, а Миновито в европейском ракурсе по Беларуси, я бы не, не назвал бы ни одно прозвище. И это день Я Я что все-таки в Новой Верховной Раде будут некие подвижки, будет один из новообранных депутатов, он высоко молодой человек, и он публично взял на себя повязки, э, створить э, группу которую, в Верховной Раде, которая будет заниматься питанием Беларуси. Это депутат от мажоритарки Волынской области Игорь Гусь. Но я не надеюсь, что может быть вот с приходом новых молодых людей, Беларуси будут больше текавиться, бо мы практически не смогли компенсировать ту массированную пропагандовую атаку, которая началась на нас после померанчевой революции. Это страшно обтяжарило наши идеи в 2006 году. Теперь, когда все стало значно выше склада, натурально, когда не будет никаких изменах в украинской политике, в отношении к Беларуси, то это так само будет додатковым чинником уже до кепских и трагедийных процессов в Беларуси. Я оказал в этой зале несколько раз, и на закончение своей повторюсь, так, мы соседи, вы, как держава, идите в Европу. И вот в чем парадокс украинско-белорусских стосунков, что в связку с тем, что диктатор Александр Лукашенко уже протягивает период, и он зарубил антиконституционный переворот в далеком листопаде 1996 года, на сегодняшний момент есть только два погляда на то, что бывает в Беларуси. Первый цивилизованного света – это все страны в развязке, Злученные Штаты Америки, их союзники, партнеры и так далее, и Москву, их сателлитов. И для меня я для белорусы, которые достаткова в многих ваших процессах удельничал, просто особистая трагедия, что Украина, якая идёт в Европу до этого часу, глядит практически на Беларусь в большом Москве. На этом губляем и мы. Ну и это так само все-таки обтяживает ваш шлях по... Ну все равно, ну, идти в Европу и покидать Беларусь практично подходные оккупации, это небеспечно и для вашей державы. Тому так, что все-таки так, тут снойдутся политики, которые больше затекаются за в и сподеюсь, что самые кепские сценарии, которые могут быть в Беларуси в 2015 -го года, удастся хоть минималь, хоть минимизовать.